Стены калифорнийского приюта Карсон ежедневно видят сотни разбитых собачьих сердец. Здесь пахнет страхом, дезинфицирующими средствами и безнадежностью. Но даже ко всему привыкшие сотрудники приюта, люди, чьи сердца, казалось бы, покрылись защитной броней от постоянного созерцания чужого горя, не ожидали того, что произошло, когда в этих стенах оказался крупный, статный питбуль по кличке Блу Кинг. Или просто Блу, как ласково назвали его позже. Когда массивные двери вольера с грохотом захлопнулись за его спиной, пес не стал лаять, не метался из стороны в сторону и не пытался грызть железные прутья. Он просто сел в дальнем углу на холодный бетонный пол. В его позе читалось такое колоссальное, осязаемое человеческое горе, что мимо его клетки невозможно было пройти без содрогания. В первый же день один из смотрителей приюта, искренне желая подбодрить новенького и растопить лед его одиночества, подошел к вольеру. В руках у него было самое лучшее, ароматное лакомство, перед которым не могла устоять ни одна собака. Мужчина ласково позвал пса и протянул угощение сквозь прутья решетки. Блу медленно, словно через силу, поднял голову. Его тяжелый, полный невыразимой тоски взгляд на мгновение скрестился со взглядом человека. Пес медленно подошел, едва прикоснулся носом к лакомству, шумно вдохнул его запах и отвернулся. Он вернулся в свой угол, уставившись в серую стену. Еда, прогулки, весь внешний мир больше не имели для него никакого значения. Единственное, что постоянно и непрерывно делал Блу в своей тесной клетке, это плакал. С каждым часом его состояние только ухудшалось. Из больших глубоких глаз питбуля непрерывным потоком текли настоящие слезы. Они катились по его сизо-серой морде, оставляя влажные дорожки на шерсти и падая на бетонный пол. Это не было преувеличением или фигурой речи. Вид плачущей навзрыд собаки пугал и озадачивал персонал. Сначала сотрудники приюта пытались найти этому рациональное медицинское объяснение. Ветеринары строили гипотезы, предполагая, что у пса развилась сильнейшая аллергическая реакция на новые чистящие средства, которыми обрабатывали вольеры, или на качество местного бюджетного корма. Блу промывали глаза, меняли подстилки, пробовали давать другие препараты, но ничего не помогало. Чистые прозрачные слезы продолжали катиться из глаз питбуля день и ночь. Вскоре всем стало очевидно: у Блу не было аллергии. Его глаза плакали потому, что его сердце было разбито вдребезги. Причина этого горя крылась в банальном и жестоком предательстве. Семья Блу Кинга, люди, которых он преданно любил с самого щенячьего возраста, ради которых он был готов отдать жизнь, просто вычеркнули его из своей судьбы. Они приняли решение переехать в новый дом, в другую жизнь. И в этой новой, комфортной и блестящей жизни большой серый питбуль просто не вписывался в их планы. Им было проще привести его в приют, сдать как ненужную вещь в камеру хранения и уехать навстречу своим делам, оставив собаку на произвол судьбы. Но для породистого питбуля в калифорнийском приюте Карсон это решение бывших хозяев фактически означало смертный приговор. Карсон — это муниципальное заведение с критически высоким показателем усыпления животных. Здесь не держат собак годами. Места катастрофически не хватает, поток брошенных животных бесконечен, и правила тут суровые. Чем дольше Блу Кинг оставался в стенах своей одинокой камеры, тем выше становились его грустные шансы попасть в список на эвтаназию. Собака, которая отказывается от еды, демонстрирует глубочайшую депрессию и не идет на контакт, первый кандидат на усыпление. Его шансы таяли с каждым восходом солнца. Дни сменялись днями, и Блу Кинг стремительно угасал. Он превратился в тень самого себя. К счастью, судьбой несчастного пса заинтересовались несколько волонтеров, регулярно помогавших приюту.
Они не смогли равнодушно проходить мимо вольера, из которого круглосуточно доносился тихий, едва слышный собачий стон, и где на полу блестели лужицы от слез. Волонтеры поняли, если не действовать немедленно, Блу погибнет. Его либо убьет тоска, либо смертельный укол. Они решили использовать последний, но самый мощный шанс — силу интернета. Волонтеры сняли короткое, но пронзительное видео. На этих кадрах Блу сидел, съежившись в углу, а по его морде крупными каплями катились слезы, которые он даже не пытался смахнуть. Отрешенный, потерянный и бесконечно одинокий пес выглядел как олицетворение абсолютного горя. Это видео волонтеры опубликовали в Facebook, снабдив его искренним эмоциональным текстом и призывом ко всем неравнодушным людям спасти Блу от неминуемой смерти. Они надеялись, что хотя бы одна живая душа откликнется на этот безмолвный собачий крик о помощи. И чудо произошло. Лента новостей в социальной сети привела к этому видео жительницу Калифорнии по имени Дженнифер Маккей. Увидев плачущего питбуля, она почувствовала, как у нее перехватило дыхание. В этот же день, отложив все свои дела, Дженнифер села в машину и поехала в приют Карсон. Когда она впервые подошла к его вольеру, реальность оказалась еще страшнее, чем кадры на видео. Он выглядел очень грустным и подавленным. С дрожью в голосе вспоминает Дженнифер свой первый визит. Блу даже не хотел обращать на меня никакого внимания. Вокруг творился настоящий хаос. Все остальные собаки в соседних клетках отчаянно лаяли, прыгали на сетку, заглядывали мне в глаза и изо всех сил виляли хвостами, пытаясь привлечь внимание и понравиться. Но Блу даже не встал. Он даже не посмотрел в мою сторону. Дженнифер провела возле его вольера довольно много времени, наблюдая за поведением пса. Ей открылась удивительная и одновременно страшная картина. Блу не был агрессивным или диким. Он был глубоко травмирован. Каждый раз, когда в коридоре приюта раздавались чьи-то шаги или кто-то проходил мимо вольеров, Блу резко вскидывал голову, рассказывает Дженнифер. Его глаза загорались слабой надеждой, он, напряженно всматриваясь в каждое лицо, выискивал глазами свою прошлую семью. Он ждал тех, кто его предал. Каждый раз, понимая, что это идут не за ним, он снова опускал голову. Было отчетливо видно. Он прекрасно понимал, что его предали и просто бросили здесь умирать. Сердце Дженнифер окончательно растаяло. Она твердо решила, что не уедет отсюда одна и сделает все возможное, чтобы усыновить этого тоскующего пса. Однако процедура спасения животных из приютов с высокой степенью строгости требует соблюдения формальностей. Чтобы собаку отдали новому владельцу, она должна пройти обязательный тест на темперамент и уровень агрессии. Для Блу Кинга это было серьезным испытанием. В состоянии жесточайшего стресса и депрессии животные часто ведут себя непредсказуемо, могут проявить защитную реакцию, что привело бы к мгновенной отбраковке и эвтаназии. Дженнифер молилась, находясь в коридоре приюта. И Блу не подвел. Несмотря на всю свою боль, он проявил удивительную кротость, мягкость и полное отсутствие какой-либо злобы к людям. Тест был успешно пройден. Документы были подписаны, и Дженнифер наконец смогла пристегнуть поводок к его ошейнику и вывести пса на улицу, к своей машине. Когда Блу Кинг покинул территорию приюта Карсон и перешагнул порог дома Дженнифер, произошло настоящее, ошеломляющее преображение. Буквально за несколько дней из угрюмого плачущего призрака он превратился в совершенно другую собаку. Словно с его плеч свалилась огромная тяжесть, а страшный сон, длившийся несколько недель, наконец-то закончился. Сегодня его новая хозяйка с улыбкой признается, что Блу оказался невероятно нежным, ласковым и даже немного комичным домашним питомцем. Оказалось, что этот огромный питбуль больше всего на свете любит 3 вещи:
сладко и долго спать на мягких диванах, подставлять свой массивный живот для бесконечных почесываний и самозабвенно обниматься со своей спасительницей. Но самой забавной его привычкой стало разглядывание себя в зеркале. Блу может подолгу стоять перед большим зеркалом в прихожей, наклонять голову из стороны в сторону, изучать свое отражение и словно удивляться тому, какой он теперь красивый, сытый и, главное, любимый пес. Конечно, впереди у Блу Кинга и Дженнифер еще много работы. Из-за того, что прошлые хозяева не уделяли собаке должного внимания, Блу еще только предстоит многому научиться. Он пока плохо знает основные команды, путается в поводке во время прогулок и иногда робеет перед шумными городскими улицами. Но Дженнифер абсолютно уверена, что с ее поддержкой и любовью он совсем справится. У него впереди вся жизнь, полная радости и открытий. Но самое главное и удивительное изменение заметили все, кто следил за судьбой этого пса. С того самого момента, как Блу Кинг сел на заднее сиденье машины Дженнифер и навсегда оставил позади серые стены приюта Карсон, на его морде больше не появилось ни одной слезинки. Блу больше вообще не плачет. Теперь его глаза светятся исключительно счастьем и безграничной преданностью человеку, который вернул ему веру в любовь.